Все понятно? Пока понятно. Ладно. Ну и третий вариант увеличения выходного напряжения на емкости. На емкости. Я собираю это все. На выходной фильтровой емкости. Это инвертор напряжения, работающий в обращенном режиме. В обращенном режиме. И такой инвертор, вернее, выпрямитель на базе обращенного инвертора называется активным выпрямителем напряжения. Ну, как-то уже в иностранной литературе начинает складываться, складываться вот этот термин и называется такой выпрямитель активный выпрямитель напряжения. То есть на выходе такого преобразователя мы получаем постоянное напряжение, величина которого больше, чем напряжение сети. Напряжение сети. И в этом случае схема выглядит следующим образом. У нас имеется Важное напряжение. Индуктивность. Deci, aici, un aspect, la într-un anumit mod, Ключи, ключи этого нашего инвертора в обращенном движении управляется э, как э, ну, допустим скалярный шин, скалярный шин то есть мы управляем вот этими ключами как скалярный шин и можно посмотреть и я сразу скажу что напряжение на емкости в этом случае получается больше, чем напряжение питающей сети. И в этом случае для вот этого автономного, вернее, инвертора напряжения в обращенном режиме, вот эта емкость, емкость будет, являться, будет являться источником питания, и мы будем формировать вот в этих вот индуктивностях синусоидальный ток, синусоидальный ток, как в обычном инверторе напряжения. Вот здесь вот здесь, в этих точках у нас формируется кривая выходного напряжения инвертора напряжения. Значит, у нас источник, вот эта емкость заряженная больше, чем вот это напряжение фас У А, У, Б, у и управляя ключами таким образом, чтобы формировать вот здесь синусоидальный ток, синусоидальный ток, мы, мы этим самым формируем выходное напряжение инвертора напряжения вот на этих зажимах. И если мы посмотрим на эту кривую, то в этих кривых есть нулевые паузы. Помните? Ну и были смотрели на лабораторных работах э, по 320, там в кривой выходного напряжения существуют нулевые паузы. Нулевые паузы. Это говорит о том, что мы как бы закорачиваем вот эти индуктивности, а потом, когда нулевая пауза исчезает, включаются какие-то вентили, у нас запасенный ток в этих индуктивностях раскачивает напряжение. И в этом случае у нас имеет место повышающий преобразователь, его называют активный выпрямитель напряжения, активный выпрямитель напряжения, который повышает напряжение на емкости в разы, в разы. Ну, так же, как и вот в тех схемах, если мы учтем потери, ну, где-то в 5-3 раза это напряжение на выходе. на выходе. Причем мы применяем синусоидальную широтно-импульсную модуляцию и формируем синусоидальный ток в этих индуктивностях. То есть ток в сети будет синусоидальным. И меняя, меняя фазу вот этого модулирующего сигнала, мы можем менять и фазовый сдвиг вот этого тока относительно напряжения сети. Делать его в фазе с напряжением сети, в этом случае получается активный выпрямитель, то есть он потребляет только активную мощность сети, можем делать опережающий ток, в этом случае активный выпрямитель напряжения будет выступать в роли поставщика реактивного тока. То есть он будет вести как емкость. И если дополнительно вот к этой сети подключены нагрузки с индуктивной нагрузкой, то мы, меняя э, вот эту фазу модулирующего сигнала относительно и формируя ток относительно питающего напряжения, мы можем скомпенсировать э, сдвиг по фазе, и суммарный ток получается в фазе с напряжением. То есть такой инвертор напряжения в обращенном напряжении, это его раз название, активный выпрямитель напряжения, это, это то же самое, второе название, может выступать в качестве компенсатора реактивной мощности. То есть активный компенсатор реактивной мощности. И мы можем формировать ток в сети как опережающий, как в фазе с напряжением, так да и отстающий. Так да и отстающий. Ну, в зависимости от того, что нам нужно получить. При этом выходное напряжение, выходное напряжение из-за этого вот принципа, когда мы вот эти индуктивности на тактах каких-то замыкаем, а потом включая эти, закачиваем эту избыточную энергию в емкость. И напряжение на емкости больше, чем напряжение получилось бы, если мы поставили бы неуправляемый выпрямитель. То есть при неуправляемом выпрямителе это 2,34 по сети, а так это напряжение выше, и может быть выше, ну, 3-5 раз. Вот эта схема оказалась очень удачно придуманной. То есть вот такое включение инвертора напряжения в обращенном режиме и использование его как выпрямитель, активный выпрямитель напряжения, в настоящее время применяется практически во всех э, приводах. приводах. Или вот, э, ну как их продают, называют инверторный источник трехважного синусоидального напряжения. Это вот такая схема, когда выпрямитель выполнен на вот инверторе напряжения в обращенном режиме, потом это постоянное напряжение. Таким же выпрямителем, таким же выпрямителем преобразуется в переменная, переменная с регулируемой частотой и амплитудой. И получается здесь меньше всего ключей. То есть у нас здесь получается 6 ключей, ну и, соответственно, диоды. И здесь во второй схеме простого инвертора напряжения тоже 6 ключей и диоды. И вот такая схема преобразования нашла самое широкое применение. Самое широкое применение. Причем в такой схеме формируется, формируется синусоидальный ток из сети. Потребляемый синусоидальный ток. Потому что здесь в этой индуктивности мы формируем методом синусоидальный, синусоидальный ток И меняя фазу модулирующего сигнала, мы можем влиять на фазу этого тока и делать его в фазе с напряжением, и э, из сети потреблять только активную мощность. Только активную мощность. Все привода практически маломощные даже средние мощности строятся вот по такой схеме. По такой схеме. Активный выпрямитель напряжения на базе инвертора индуктивный, вернее, активный выпрямитель тока. Активный выпрямитель тока. То есть имеется у нас, имеется у нас э, вот здесь схема инвертора тока. Инвертора тока собирается. То есть уже здесь можно по э, одному транзистору поставить, по одному транзистору. И на выходе включить, ну, давайте я пунктирую, изображу, вот эту индуктивность, в которой мы будем закачивать ток. Закачивать То есть наш вы примите на каком-то участке, мы вот этот тактовый интервал разбиваем на два участка. На одном участке мы накачиваем ток в этой индуктивности, а потом на втором участке, в пределах такта, мы питаем вот следующее устройство, автономный инвертор тока. Инвертор тока. У него на входе индуктивность практически, в которой постоянный ток вот, вот мы закачали. И мы из этого тока формируем переменное напряжение. Ну, соответственно, комплектах э, инвертора тока, э, то есть там где подключена нагрузка, у нас будет формироваться прямоугольный ток, а на выходе включена нагрузка в инверторе тока и будет формироваться кривая э, выходного напряжения, синусоидальный, ход, ход. и тоже у нас получается э, в этом случае в этом случае простая схема, простая схема для, регулируемого электропривода, для регулируемого электропривода. Только в инверторе тока, в инверторе тока. Если в отличие от инвертора напряжения, у которого на выходе импульсное напряжение, в инверторе напряжения на емкости будет импульсный ток, а напряжение близкое к синусоиду. Оно будет интегрироваться вот этим вот, этой емкостью и на выходе не нужно ставить фильтры при использовании инвертора тока, а получать сразу синусоидальное напряжение. напряжение. Все хорошо. Значит, можно построить инвертор активный выпрямитель напряжения то есть на схеме инвертора напряжения в обращенном режиме, а дальше инвертор напряжения и формировать нужное напряжение по величине и по частоте. И можно формировать, э вернее, использовать активный выпрямитель тока. То есть мы можем тоже здесь в фазе с напряжением формировать импульсный ток промодулированный на синусоиде и в этом случае мы формируем э, за счет вот этого раскачанного тока кривую выходного напряжения в следующем инверторе тока, инверторе тока. но вот э, в этой схеме, первой схеме автономный, вернее активный выпрямитель напряжения плюс инвертор напряжения передавать мощность как из питающей сети в нагрузку, так и наоборот, если нагрузка работает в генераторном режиме, передавать сюда. То есть за счет изменения э, напряжения в звене постоянного напряжения. И количество ключей здесь не увеличивается. То есть в активном 6 транзисторов, и 6 диодов и в инверторе напряжения на выходе 6 транзисторов и 6 диодов. Если мы попытаемся осуществить рекуперацию при вот схеме активный выпрямитель тока и на выходе э инвертор тока, то в этом мы, в случае мы реверсируем как бы ток. Если мы заставляя нагрузку работать в генераторном режиме. То есть в этой цепи за счет нагрузки у нас меняется направление тока. И чтобы ток протекал как и в этом направлении, и в этом, в этих схемах уже требуются двунаправленные ключи. То есть ключи, которые проводят ток в одном направлении и в другом направлении. То есть в качестве И в этом случае мы можем осуществить рейтинг. Но в этом случае у нас получается 24 рейтинга, 24 транзистора. Значит, если у нас не требуется ретур операции, то э инвертор тока, активный выпрямитель тока и инвертор тока, он проще, чем эта, эта схема, поскольку там отсутствует обратный диод. Обратный диод. И фильтр на выходе, заменяет вот эту емкость, на которой мы формируем кривую выходного напряжения. Но, повторяю, если мы хотим использовать работу в четырех квадрантах, когда мы энергию из нагрузки хотим передать в сеть, то в этом случае нам нужно еще включить дополнительно транзисторы. Ну вот, пожалуй, и все, что я вам хотел сегодня Вопросы есть? Можно. вопрос? Получается, вот эти три стойки управляются э, шимом? да. моделирующий сигнал, которого по фазе совпадает э, с входным. То есть вот этим во активным выпрямителем напряжения мы прям берем сигнал в сети, вот это напряжение, и используем как моделирующий сигнал. И тогда у нас с этим напряжением, и мы формируем дробь 650 герц. А в какие моменты происходит накопление вот энергии в индуктивности? Значит, я вам говорю, что вот здесь, вот в вот этих точках, мы будем видеть кривую выходного напряжения инвертора напряжения. Инвертора напряжения. И когда, уже мы это в лабораторных видели, что вот эта кривая выходного напряжения, она имеет вот такую форму. Значит, вот здесь уменьшается, здесь увеличивается. И есть, то есть состоит из импульсов, вот эта вот тактовая частота. И в пределах этих тактов имеются участки, когда существует вот эта нулевая а эта нулевая пауза говорит о том, что у нас как бы вот эти фазы замкнулись. Здесь нет напряжения. Как бы замкнулись. И в этот момент идет накопление энергии в этих индуктивности. То есть какие-то ключи там ручились, и они создали вот эту нулевую паузу. И вот этот ток, который накапливается в этой индуктивности, он будет протекать через те ключи. При этом будет напряжение нулевой. Здесь у нас нулевое напряжение, это говорит о том, что как бы мы в этой схеме, в этой схеме, вот эта индуктивность, вернее, вот эта вот индуктивность закорачивается, и они подключаются к источнику тока, вернее к источнику вот этого. по ключам заряжает эту вернее